Миллиардер Олег Дерипаска, не раз пытавшийся поставить на счетчик фонд борьбы с коррупцией и журналистов, публикующих неугодные ему материалы, оказался напрямую связан с военным производством, что называется «вот так сюрприз». После начала войны в Украине Дерипаска стал тщательно скрывать свою причастность к военному производству. Однако расследователю Сергею Ежову удалось установить его связь с компаниями, производящими БТР, БМП и бронеавтомобили. Помимо этого, у олигарха налажены прочные связи с Минобороны. Например, его бизнес-джетом пользовались любовница и внебрачные дети экс-министра Шойгу. Впрочем, точно так же на нем летала и вторая семья министра иностранных дел в полном составе, включая не только любовницу Лаврова, но и падчерицу и вторую свекровь. Так что же на этот раз удалось выяснить? Спросим у Сергея Ежова. Сергей, привет. Всем привет. Итак, что удалось узнать? Что это за новый бизнес или, наоборот, хорошо забытый старый? Да, это действительно довольно старый бизнес. Было известно о том, что Дерипаска владеет военно-промышленной компанией, но там не она одна находится, так сказать, в этом периметре. Значит, там целая группа компаний, которая занимается производством БТР, БМП, бронеавтомобилей типа «Тигр», такой довольно известный автомобиль «Тигр», например. Но понятно, что когда начали вводить санкции против российских олигархов, против бенефициаров войны, логично было бы со стороны Дерипаски, конечно, дистанцироваться от этого бизнеса, что он и предпринял попытку сделать. И заявил о том, что в 2019 еще году вышел из капитала военно-промышленной компании. Значит, продал другим владельцам, не названным. Вот. И об этом писали тоже, проект писал, в том числе издание. Вот. Что теперь удалось выяснить? Удалось установить, что помимо того, что очевидно сделка по продаже этого бизнеса со стороны Дерипаски была фиктивной, так он еще и продолжает контролировать, собственно, вот эту военно-промышленную компанию, вообще всю эту группу компаний посредством своих менеджеров. Почему она была фиктивной? Потому что установили, что до сих пор и изначально, видимо, и до сих пор все эти компании записаны на двух номиналов, один из которых, значит, там работал до покупки бизнеса у Дерипаски, значит, работал в парикмахерской со смешной заработной платой, а другая бенефициар, значит, этого крупного военного бизнеса работала в подмосковной больнице. Там тоже такой с небольшой зарплатой, там около 40 тысяч рублей в месяц. И как бы и Дерипаска теперь на голубом глазу, там, типа, всем заявляет, что вот он продал бизнес, значит, вот этому парикмахеру и медсестре. Как бы смешно же, да? Вот, это во-первых. Как теперь выяснилось, что это, кто эти все люди, да, уже выглядит все смешное его заверение, что он, значит, дистанцировался от военного бизнеса и, значит, честно продал свою компанию. Но явно, что продал номиналом. Может быть, может возникнуть такой вопрос, может быть, он продал ее номиналом, там, например, связан с кем-то другим, там, с другим олигархом, например, да. Но мы видим, что помимо того, что весь менеджмент ключевой в этом военном бизнесе оставался под контролем Дерипаски, то есть все эти люди с ним связаны, там, вплоть до того, что, там, не знаю, директор, значит, этой военно-промышленной компании там пользовался электронной почтой, которая зарегистрирована на там, типа, домене корпоративном «Русала», который там типа, официально Дерипаске принадлежит. Да, там множество косвенных доказательств. Так еще и новый менеджмент, даже который назначался уже якобы после продажи бизнеса, даже весь этот новый менеджмент, он тоже связан с Дерипаской. Все эти менеджеры, там, выходцы из структуры Дерипаски. Как бы, что нам намекает на то, что он продолжает контролировать весь этот бизнес. Это уже не говоря про то, что там не очень хорошо скрыли следы вполне очевидные. Например, там, что номера телефонов компании совпадают с, значит, номерами телефонов других бизнес-активов Дерипаски, да, офис там, в офисе сидят в комплексе Дерипаски, да, такие вещи как бы нам говорят о том, что вот, да, Дерипаска все-таки продолжает контролировать очевидным образом этот военный бизнес. Вот, пожалуй, один из главных вопросов в этом случае, сколько же ему удалось заработать на войне? Знаете, да, интересный вопрос, потому что главную компанию военно-промышленной компании мы оборотов не знаем, потому что там засекречено вплоть все до
финансовых показателей. Ну, там были засекречены у них еще и вот эти официальные бенефициары в виде парикмахера и медсестры, да, но благодаря тому, что в одной из групп компаний, там, может быть, по недоразумению раскрыли конечных владельцев, мы установили там, собственно, конечных владельцев всей группы, да, вот, так, немножко случайным образом, да, мы можем утверждать, что сейчас все группы владеют этот парикмахер и медсестра. Вот, но у военно-промышленной компании скрыты финансовые показатели, но есть, например, завод корпусов, который входит в ту же группу, но который, собственно, по названию можно понять, что он, ну, как бы немножко диверсифицированный бизнес, да, который занимается не производством конечным, собственно, там вот этих БМП и там БТР, да, а он производит непосредственно корпусы для этих военных машин. И вот по нему мы можем утверждать, что война, конечно, оказалась довольно выгодна для Дерипаски, для этого военного бизнеса Дерипаски, потому что, значит, выручка с 22 года по 24 выросла почти в 2 раза и составила, например, завода корпусов составила за 24 год 5,6 миллиардов рублей. Но надо понимать, что это, да, это даже не основной завод. Я думаю, что там у основной компании обороты даже внушительнее, просто мы их не видим, но мы можем понимать, что, да, примерно в 2 раза, в принципе, по сравнению с довоенным временем, по сравнению с 22 годом, до начала полномасштабной войны, в 2 раза, значит, увеличили доходы вот этих компаний, связанные с Дерипаской. Скажи, пожалуйста, а мы можем утверждать, что экс-министр обороны Сергей Шойгу каким-то образом помог Дерипаске в данном случае, а также его сверхкоррумпированное окружение, что Дерипаска воспользовался своими коррупционными связями, чтобы зарабатывать, ну, буквально на крови? Ну да, это буквально основание для антикоррупционного расследования, даже официального, да, потому что мы видим, что там компании Дерипаски получали господряды от Министерства обороны на поставку военной техники. Даже берем даже время до того, как он типа якобы вышел из этого бизнеса, он там до 2019 года вполне официально владел, значит, военно-промышленной компанией и выступал подрядчиком Министерства обороны, да. Вот даже возьмем период до 2019 года, там даже особо ничего доказывать не надо, мы берем господряды, которые получал Дерипаска на поставку техники Минобороны, мы берем перелеты его внебрачных детей и его любовницы Елены Шибуновой, впоследствии Каминскас, да, и мы видим, что вот эти близкие Шойгу люди, можно сказать, его вторая семья просто летала на курорты, это там в Грецию, в Италию, в Дубай, в Турцию, если не ошибаюсь, да, просто на бизнес-джете олигарха, но это в прямом смысле взятка. То есть Шойгу через свою любовницу, через своих внебрачных детей получал взятку от Дерипаски, но, соответственно, Дерипаска ее давал. Ну а что теперь делать с этими фактами? То есть, естественно, нужно по-хорошему проводить большое антикоррупционное расследование, но в России это, очевидно, невозможно. Что можно сделать? Ну, смотрите, я вижу ценность, 3 главные ценности у моей работы. И когда я к ней подступал, я, в принципе, для себя заранее определил. Ну, во-первых, это рассказать людям, как обстоят дела на самом деле, что пока там люди, которые идут на войну из-за долгов, из-за бедности своей там и неравенства, значит, они погибают за какие-то там тысячи рублей, даже сотни тысяч рублей, пусть, да, ради того, чтобы просто вылезти из какой-то долговой ямы. В это время мы видим бенефициара войны Дерипаску, который просто захватил какую-то часть России, просто он захватил благодаря приватизации незаконной в 90-е годы, благодаря своим связям с организованной преступной группировкой Измайловского ПГ. Дерипаска с ней был связан. При ее, собственно, поддержке он начинал свой бизнес и сколотил свои активы, а впоследствии он еще и приобрел политическую крышу в лице Юмашева, там, это зятя Ельцина. И Юмашев долгие годы, там, по-моему, больше 20 лет был советником Владимира Путина. Да? Ну, вот, то есть у него вот благодаря этому Дерипаска разбогател, и вот ему-то война выгодна, хотя он там пытается как-то играть и говорит, что нам чуть ли не наш антивоенный слон, вот, но мы как видим, что она ему выгодна, а все заявления такие якобы миролюбивые Дерипаски, конечно, направлены, наверное, в первую очередь на западную аудиторию.
он не мечтает, наверное, не сегодня, не завтра, а впоследствии выйти из-под действия западных санкций, и поэтому я думаю, что он так активно судится и с Фондом борьбы с коррупцией, и с журналистами-расследователями, он делает задел на будущее, чтобы потом в один прекрасный миг, когда ситуация станет, так скажем, более располагать к нему, более располагать к России, прийти и сказать: вот знаете, я там очень соблюдал все ваши санкции, вот я ничего плохого не делал, а то, что про меня писали, это все неправда, вот у меня даже решение судов есть, да. Вот, я думаю, что это на это нацелены все его судебные иски, он стелит себе соломку на будущее. Но вот чтобы эту соломку под него выдернуть, это вторая ценность, собственно, этого расследования, которое я вижу, еще больше добыть информации, доказывающую просто преступную деятельность Дерипаски, преступную деятельность даже во время войны, что он является одним из ее бенефициаров, да, вот, чтобы ему было как можно сложнее снимать с себя западные санкции. Ну, вот это вторая цель, но третья цель это наш задел на будущее, это вот как Дерипаска ходит в суды для своего будущего, да, вот, добывает там какие-то себе бумажки для последующих бенефитов себе, да, так мы добываем бумажки, добываем информацию для последующих судов над Дерипаской. Ну что ж, засекаем 3, 2, 1, пока Дерипаска не подаст в суд на тебя за твою действительно очень ценную работу. Спасибо тебе за нее. А ссылку на новое расследование наши зрители найдут в описании к этому видео. У нас на связи был расследователь Сергей Ежов. Ну, а меня зовут Ирина Алиман. Подписывайтесь на канал «Популярная политика», ставьте лайки, это не запрещено, и следите за новостями.